Всем доброе утро. На часах у нас 9 часов утра. Мы с Мелетиной вышли на прогулку укладываться спать. Смотрите, животные, кто чем занят. Что-то я фурию не вижу. Фурия, наверное, в логове. Акела, где фурия? Так, кто это у нас тут гавкает, а? Что случилось? И Ария тут как тут. Ревнивица наша. Красавица. Аришка, ты проглотишь сейчас мою руку. Вот он, братиш идет. Братиш. Братишу не нужны эти телячьи нежности. У нас машина вон какая-то поехала. Все сразу активизировались. Сейчас вот ваш Умка. Умка. Немного неудобно из-за этой решетки снимать. Умочка. Умочка. Кубочка лежит, отдыхает. А Умочка дает гладиться. Умка, что ты там смотришь? Сейчас всем нальем свежей воды. Вольеры у нас моются не раз в день. Просто не все снимается, а по несколько раз в день по мере загрязнения. Вот видите, даже я с утра, когда выхожу на прогулку с ребенком, я иду мыть вольеры. И наливаем свежую водичку. Потом пойдем еще Милку покормим. И черничку. Ты довольный, нос? Умочка.
Умочка. Умочка, тебя бы причесать. Слушайте, по-моему, никогда Умка так не давался гладиться. Вечно был шугливый. Ну, смотрите, сколько шерсти с него лезет. А вычесываться он особо не дает, он сразу кусается. Кто-то просит порцию ласки. Сейчас всех подойдем, погладим. Так, надо сначала воды всем разлить, а то у нас вода тут течет. Умочка, прости. Андрюша вчера косил траву. Надо теперь чуть собрать ее. А вон и фурия показалась. Только я, к сожалению, не увидела, откуда она вышла. Наливаем свежую водичку. Если он пьет прям со шланга. Зелень мы сегодня вот эту поотмываем. Андрюша купил перекись водорода. Все почистим. Сейчас, тайга, сейчас и тебя, и тебя. Ой. Я ее уже погладила, она еще просит. Еще просит. Так, как твою кастрюлю бы достать мне? Если я зайду, ты меня всю выпачкаешь. Да, тайга? Века лежит, грызет косточку. Монечка. Дай засниму дудочку. Все свои носы повсовывали, да? Так. Тайга, как достать твою кастрюлю? На, так, водички попей. Иди попей водички. Ладно, вон, тайга не любит воду. Я вот так вот попробую. В общем, я нашла выход. Вытянула руку. Наливаю. А вот и девчушки наши, красотушки. А Лита меня всегда царапает своими когтями. На, выкати. Давай я тебя помою. Все писали, что ты купаться хочешь, да? Не хочет она купаться, но видите, убегает. Она хочет сама в своем тазике лапы свои мочить.
Вот наши батфундики. Наливаем так воды, потому что тазик стоит далеко. А в прошлый раз, когда я к ним заходила в куртке, они мне всю куртку разорвали. Так что Андрюша как выйдет, сам нальет им воды. Так, до кастрюли я, конечно, этой не дотянусь. Но попить дам. Ария, не грызи. Нет, я тебе не отдам. Только пить. Дайте ей тоже. Пожелаем Фурии доброго утра. Доброе утро, Фурия. Доброе утро, моя девочка. Ты когда будешь даваться гладиться? Красавица, красавица. Такой интересный факт. В общем, они каждый день в одно и то же время начинают выть все одновременно. Можно даже не заводить будильник. Вот такое вот бодрое утро, дорогие друзья. Сейчас уже пора идти готовить завтрак своим домочадцам. Вот такая вот палочка деревянная есть, чтобы она ползала по ней. Всем привет! Посмотрите, она, малышка наша, вышла в свет. Так, где ты? Дайте я твои лапки уберу. Нам вот хозяин сказал, что надо вот здесь протирать ей. Так, давай. Протрем и хлоргексидином тебе обработаем. Не хочет, он укромное местечко ищет. Прекращай. Сердечко забилось. Вот так вот мы тебя протрем. А то ты всех пачкаешь, вон футболки все грязные. Ну, малышка еще. Что сделать? Это как месячный щенок примерно. Да, он грязный все. Стой. А, ты росомаха. Стой. Сердечко аж это стучит у нее конкретно. Это вот она обтирается, то что и плюс сейчас об дерево вообще там трется. Да. Так, где тут хлоргексидин? Везде перекись, вот она. По дереву лазит. Так, ну давай, мы тебе сейчас надо. Так. Какая она сильная. Маленькая и сильная уже, да? Вот так. Вот так, да. Сейчас будет обтираться об мою футболку. Так, давай новой салфеткой. Ну, какая грязь. Вот она какая грязная здесь. Вот, смотрите, все грязь. Давайте еще раз сейчас вот так вдвойне сложим. Еще раз обработаем. Ай. Понятно. Понятно. Злится. И очень сильно, кстати. Да? Да. Сейчас мы тебе... Сейчас, ну дай. Ну ладно, все, давай не будем. Еще протрем, да еще тебе. Ну, все грязно. Все грязно, все грязно. Все грязно, жопка.
Они сказали, месяц так побалуются. И все. Все, надо выкинуть все. Все, иди к маме.